Представляем вашему вниманию наш новый обучающий курс «Профессия веб-разработчик». Веб-разработчик создает сайты, сервисы и приложения, которыми мы ежедневно пользуемся. Он разрабатывает интернет-магазины, онлайн-банки, поисковики, карты и почтовые клиенты. Веб-разработчик проектирует внешний вид сайта, фронтенд, и программирует сервисную часть, бэкенд. Спрос на веб-разработчиков остается высоким, прибыль бизнеса напрямую зависит от того, насколько удобно клиентам пользоваться сайтом компании. Чему вы научитесь? Верстать сайты на языках HTML и CSS. Освоите самые популярные языки верстки и сможете создавать сайты, которые будут хорошо выглядеть на любом экране. Программировать на языках JavaScript и PHP. Освоите сразу два востребованных языка программирования. На JavaScript будете создавать интерактивные интерфейсы, а с PHP программировать серверную часть сайтов. Работать с JavaScript фреймворками. Создавать серверную часть сайта или приложения. Освойте навыки, полезные любому программисту. Вас ждет практика на основе реальных кейсов. Обучение на платформе можно приравнять к году работы. Начните сейчас, платите потом. Расходы за первые 3 месяца обучения мы полностью берем на себя. В это время вы смотрите видеоматериалы, практикуетесь на реальных задачах, прокачиваете навыки и начинаете зарабатывать. Трудоустроим или вернем деньги. Вас ждет индивидуальная поддержка HR-специалиста. Вместе вы составите резюме, подготовите портфолио и разработаете карьерный план, который поможет найти работу быстрее. Сможете выбрать привлекательные вакансии и получите приоритет перед другими соискателями. Если вы не выйдете на работу, мы вернем вам деньги за курс. Чтобы записаться на курс веб-разработчика или получить бесплатную консультацию, просто переходите по ссылке в описании к этому видео. Поторопитесь.